над зеленой землей, над моим городком он стоит, будто страж, стойко и непреклонно. Мирный сон бережет всех своих земляков, боль войны отражая в глазницах бетонных. Фередович, старик, партизанский связной, липечанский сусанин с душою огромной, будто небо или целый большой океан, дерзкой, смелой, отважной и непокоренной. Это было холодным декабрьским днем, ничего в этот день горя не предвещало, только сердце его что-то ныло с утра, только что-то оно очень громко стучало. Подошли, окружили, зажали в кольцо, приказали вести на затерянный остров среди лесов и болот, где на месте сухом разместился бригадный мистический госпиталь. Никому не известна дорога туда, только он, Фередович тропинки все знает, только он может там по болоту пройти. Проведешь или с внуком тебя расстреляем? И пошли потихоньку, как будто на казнь, и пошли по лесным незнакомым дорогам. Шаг, еще, как-то бешено сердце стучит. Не спешить, оттянуть время хоть на немного. Ты куда нас ведешь, полоумный старик? Здесь не видно низги, ни тропы, ни дороги. Отпустите ребенка, тогда поведу, а иначе не ступят мои дальше ноги. И опять по болоту фашисты бредут, холод дикий сжимает сильнее, сильнее, злобой пышут глаза, лают псы, а вокруг только лес и болото, и ночь все темнее. Все, тропы больше нет, Фередович сказал, и в ночной тишине бьется выстрелов эхо. В воду падает наш партизанский связной. А как стало совсем не до смеха. До утра выходили они из болот, пробирались слепую, почти что на ощупь. Утром солнце взошло, и пошел мелкий снег. Резкий северный ветер деревья полощет. Тихо-тихо в лесу, нет нигде ни души. Утонули враги в непроходной трясине. Спит болотная гладь, лес тревожно шумит. Парусами плывут облака в небе синем. Много лет пронеслось, только память жива, и она в белорусских сердцах нерушима. Помним смелых солдат, партизан и связных, помним женщин, детей, тех, кто жив и кто сгинул. Гимн живому в земле над землею звучит, в небе птица крылом нас с тобой привечает. Пусть над нами всегда будет свет, будет мир, и земля белорусская горя не знает.